Їхнє кохання почалося з походу на ковзанку, потім було кіно, вечірки. А ще через кілька місяців юні Олександр та Вікторія зрозуміли, скоро вони стануть татом і мамою. Про те, що його 17-річна дівчина вагітна власним батькам Сашко розповів у свій день народження. Тоді йому саме виповнилося 16. Зараз Сашко та Віка щасливі чоловік та дружина. І не натішаться, маленькій донечці Аделії. Подружжя з дитиною живуть окремо від родичів і запевняють, фінансово ні від кого не залежать. Щоб забезпечити родину, молодий батько, нині 17-річний студент механіко-технологічного училища працює продавцем побутової техніки і у вільний час обов'язково допомагає дружині доглядати за новонародженою. Про те, що так рано стали батьками, ні Сашко, ані Віка не шкодують. Вони вже мріють, щоб у них народився ще й син. И власне, у нас в гостях в прямом эфире с Молода, Родина Лесных, Александр, Виктория, та маленька Аделия. Доброго ранку вам, друзья. Доброго ранку. Так, вот Аделья, як сьогодні почувається, як прокинулась? пять часов подъем? 5 часов подъем. Как да. у нас практически? Ребят, ну скажите, как вот когда это произошло? Уточним время, когда вы стали родителями? 26 октября. 26 октября год? 15 Пятнадцатый. И, собственно говоря, как отреагировали вот те люди, которые вас окружают, окружали на тот момент, родные, близкие, ну и, безусловно, общество тех людей, которых вы даже не знаете. Вот как отнеслись к такому событию, чтобы в раннем достаточном возрасте стали родителями? Не, ну все реагируют то, что мы не справимся с этим, то, что у нас не получится, там... Всі вважають, що якщо чоловіку 20, він зможе зробити, а якщо чоловіку 16, він цього не зможе зробити. Ви Вы виглядаєте дуже органічно дуже щасливими. Розкажіть, вже півроку Аделії, так? Як ви справляєтесь? Спить да. Добре. Спить вночі? Да? Да, так. Добре спить? Так, тільки вона да. встає, то все. Всім вважаємося, потім просипаємося. Ну вот, а, а по поводу родительских способностей, скажем так, вам кто-то помогает в воспитании маленькой дочки? Либо вы вот сказали, что так, наша семья отдельно живет, вот родители отдельно, а мы отдельно будем самостоятельными. Как случилось Нет, так? Нет, ну все что стараются вы подсказывать. Выбор, да? Ну, стараемся все равно сами как-то. Ориентироваться, да, в родительском воспитании. А вот а, по поводу ваших родителей, вот, когда родилась маленькая Адель, сколько им-то, вот, Вика, у вас, ваши родители? Вот... Мамам нашим по 37 было. Да ладно, они в 37 лет стали ба... Слушай, это мне еще осталось 2 года, я стану бабушкой. Бабушка! Стану бабу, Класс! Вашей маме 37, отцу... Да, Саша, я тоже 37 была бабушкой. Да, у нас одна лодка мама. Как ведра отреагировали? Не, ну моя мама сначала была в шоке, потому что сначала это было мое день рождения. И Вика рассказала прямо на мое день рождения. Мы боялись почему-то сказать родителям. Ну, прошло уже 2 месяца, было срок полтора. 2 месяца, потом решили решились рассказать. У мамы было хорошее настроение. Мы решили ей рассказать. Она, конечно, сначала в шоке, так посмотрела, говорит, ну я, конечно, так и думал, что так будет в дальнейшем. Да, папе рассказал, папа говорит, ну да, конечно. А сколько? Дедушке дедушке отдали сколько? Было 40... 4, да? Так, а 15. если копнем глубже, что с вашими бабушками и дедушками? Сколько им, если можно спросить? 37 мамин было. 38. Нет, нет, секундочку. А. Вашим бабушкам. Про бабушку. Про бабушки. То есть про бабушки Адели. Ну, 50, ну, под 60, вот так вот. Под 60 уже стало про бабушки. Да, есть еще и про бабушки. И, и про да, Боже да. мой, так у нас практически одни рекорды, если можно сказать. Кстати говоря, вот что вы скажете тем молодым семьям, ребятам, которые, ну, волю так суде стали родителями или станут родителями, но вот у них опускаются руки, говорят, что, боже мой, как мы будем жить дальше, жизнь вся впереди, а молодость хочется прожить, а прожить ее ярко, естественно, а потом уже семью. Вот так вот случилось, да? Как не опускать руки, что скажете? мне кажется, просто, да, не останавливаться там. Ну, мне все говорили по поводу работы, то, что невозможно там воспитывать ребенка и учиться. Но мне как бы сейчас возможно и получается и воспитывать. Да, мы там жили сейчас вот с мамой Сикиной, да. Ну, там, да, постоянно кухня, это было на ней. Я полностью был на воспитании ребенка. Ну, допустим, все, что нужно было ребенку, я давал. Полностью все зарплаты, все уходило на ребенка. Как бы нам тоже хватало там выйти когда-нибудь, куда-нибудь тоже. Так, ребята, а вот скажите по поводу, Александра и Виктория, по поводу, ну, ближайшего, можно сказать, будущего. Как вы будете, как вы видите жизнь, жизнь свою дальше? Все-таки нужно реализовываться в определенных профессиях, дальше держать семью, как в руках организованно. Что дальше? Какие перспективы вы видите для себя? Ну, Саша mm -hmm. хочет э, свое СТО да. в будущем. Так. Я просто учусь на механика, да, и как бы хочу пойти по профессии. Сейчас да. учитесь, да? Да, да, да. А по образованию будете просто механика? А... Да, механики сварщик по образованию. Сварщик, да? Ну, то есть вы залежность за от батьки, да? Нет, ну, Саша работает. Да, ребенка да. мы обеспечиваем полностью сами. Молодцы. Лучше а, с едой, но ну, нам именно помогает. Ну да, это мы пока сейчас... Летом. А самое сложное вот сейчас вот в вашей семье, что, что, что вы ощущаете? В чем необходимость прежде всего для того, чтобы эту опцию, как говорится, закрыть? Самые большие трудности, которые вы испытываете, и, кстати говоря, как вы их решаете? Самые большие трудности. У нас таких трудностей больших нету, чтобы были. Ну а было что-то такое, что у вас наибольшее, и было для вас абсолютно неочеканно, когда вы народились, Аделия? Ми так да, думали, що було... буде по-іншому, а воно виявилося не так. Так, да, виявилося не так. Я був за Харьковом. Вона позвонила, говорить, я рожаю. Я такий спочав посмотрю смотрю на, на друг, стояв спереду, смотрю на нього. Вона говорить, що сучасно, я говорю, Віка буде рожати. Вона говорить, так їдь бігом. Не так, ребят, знаете что, ну, отметим, да, что вот какие-то <свят> невероятно интересные рекорды. Молодые родители, бабушка, у кого-то стало 37, прабабушка почти что 60. И Друзья, прабабушка. и прабабушка. <свят> Друзья, итак, внимание, выходим сейчас <свят> вот на, наш, на нашу площадку, Снеданку с дым по потому что сейчас в прямой эфир Снеданку с дымом придет специальный гость. А, специальный гость, у которого есть а, специальный, даже можно сказать, не награда, или... Боже, что это такое? Заходите, пожалуйста. До а, нас завитал представник Национального реестра рекордов Украины, Здравствуйте. Виталий Здравствуйте. Зорин. Доброе утро. Виталий, с чем к нам пожаловали? А, Во-первых, со свежими книгами рекордов. А, это вам. Дякую. Это вам. Спасибо. Национальный На реестр рекордов Украины 2016. А, сдается мне, что кто-то может попасть в эту же книгу, да? А, мне тоже так кажется. На 67-й странице здесь есть самый старый а, отец Украины, которому было 87 лет. На момент тогда, когда у него родился самый младший сын. А, а супруга была на 50 лет моложе. Так. А, я думаю, что в следующей книге 17-го года у Александра есть полные шансы присутствовать. Секундочку. Итак, наши герои, сегодняшние гости, могут попасть в книгу рекордов Украины 2017 в книгу. А рекорд может получиться уже сегодня. Я на самом деле Ух ты, у, даже вот да, 10 даже минут да. назад еще ждал последнего звоночка от нашего администратора, потому что за майские праздники мы получили еще несколько заявок с датами, которые более эм, более книжке, молодые, чем быть. у Александра в момент рождения у -у -у. детей. Но у нас на сегодня, на пол восьмого утра, не было от них никакой дополнительной информации. Так что я имею полное зараз, право зараз, эфире. в прямом эфире. Вы дизнались, вот сколько хвили... Тому находитесь за кадром, что это будет... Да, только что выключил телефон. И с полным э, моральным и общественным правом я могу поздравить Вау! Александра с тем, что он официально самый молодой папа. Ура! 16 лет и 7 месяцев. Фанфары, слышите, боже, не готовились к этому. справде, для нас, Руслан, это так само абсолютно неочиканно, потому что нам сказали про те, что рекорд сегодня. Не, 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 не за нашими гостями, а все-таки, и вот получается так, что выключили телефон, и решение было принято сейчас. Да, вот 10 минут назад. Но эм, wow. я знаю, что после эфира мы еще будем получать заявки, потому что э, как только получается какой-то прецедент с таким достижением, uh -huh. э, Саша, не переживай, но э, твой рекорд может продержаться как несколько дней, несколько месяцев, так и несколько минут. А, Потому что если я это... сейчас вернусь на работу и получу еще несколько заявок, там будут да. 14-15-летние да. папы, то все может случиться. Виталий, да, да, секундочку, секунд, несколько секунд, да, да, да. Я, вот вопрос возник. Вот что дает вот эта вот конкретно награда, этот рекорд вот, ребятам, они попали в Книгу рекордов Украины, что дальше с ними может быть? Типичный, типичный вопрос заявителя. Какую да. материальную поддержку... Ну, например, по мало ли что, что-то в жизни должно изменить. Материально себя. ничего, но э, это удовлетворение амбиций, это честь и слава и, собственно, может быть, они смогут повторить что-либо подобное, потому что у нас еще нет рекорда самой молодой семьи. А, і ми не знаємо тему. Може вирости і можуть казати. Але ми, ми маємо інформацію від нашої глядачки. Так само отримуємо заявки. Давайте просто її зачитаємо, тому що це ще одна неймовірна так. історія. Наша постійна глядачка Ірина Скубік Боднаровська відреагувала на нашу історію про нашу молоду родину. На наш анонс з вами зустріч розповіла про щасливу свою сім'ю. Доброго дня, пише наша глядачка. Мене дуже дивує те, що сім'я шістнадцятого та вісімнадцятирічний мама визнана наймолодше. А ми з моїм чоловіком стали батьками в 16, в друге в сімнадцять, втретє, дев'ятнадцять, четверта двадцять чотири. Жили завжди завжди самі виховували, заробляв на дітей чоловік і будинок побудував. Головне не віка, а взаємоповага і розуміння. В цьому році буде 10 років нашій щасливій православній сім'ї. Вот, Ми вітаємо вас. Віталій, а що очень скажете наш попасть в якусь категорію на головній страниці, на сайті є заявка, яку заповнити дуже просто 30 секунд у вас уйдет на це дело. Прикрепить к ней все копии всех документов, которые у вас на свидетельство о рождении, свидетельства о браке и так далее. И если все данные подтвердятся, так. то вы сможете побить рекорд Александр. Отже, друзья, в гости сінарку з Генри был представник э, книги рекордів України, Віталій Зорін, який Тільки що в прямому ефірі вручив сертифікат на потрапляння книгу рекордів України, наших гостей а це, а це молода родина, лісних Олександр Віка і маленька Аделя. Неймовірно щаслива, дуже красивая дівчинка. Вітаємо вас, цим Рекорду, ми бажаємо, щоб ваше батьківство було вам тільки в раді. Раді, абсолютно вітаємо! Дякуємо що прийшли до нас. Ура! Ось такі щасливі моменти відбуваються в сніданку з ДНП-судина, а далі ще буде гарячіше. Дивіться нас. Всім доброго ранку. Сніданок, Сніданок трива.